Сейчас будет распаковка одной вещи. Вот. Кстати, эта распаковка уже есть в моем телеграме. Сначала мы заглянем в мой холодильник. Вот как бы мой холодильник, основной отдел и морозилка. И вот она. Это вещь холодильник новый. Вау. Открываем основной отдел. Это я тут немножечко уже его распаковывала. ASMR. Кстати, тут есть еще вот такая штука. Vegetable fruit. Я не знаю, зачем это. А вот это такая гигантская морозилка. Еще много ASMR. Тут еще в одном из отделов есть вот такая штука. Сейчас будем распаковывать. Не поняла, что ты тут делаешь у меня в холодильнике? А?